А откуда у тебя этот шрам над губой? Прости меня, Вен. Я не должен был спрашивать. Это слишком личный вопрос, даже для такой игры. Все нормально. Моя губа порвалась, когда я родилась. Папы говорят, доктора очень долго зашивали ее. У меня нет шрама, как у тебя. Но мое сердце разбито. А из-за чего? Из-за того, что я должен сделать. А что ты должен сделать? Это твои друзья? Ты мой друг, Вен. Что бы ни случилось, помни об этом. А эти люди скорее своего рода коллеги. Нам четверым предстоит очень важное дело.